Также по поводу маскировочной ленты. Вот она идет. Вроде бы ровно. А вот здесь мы видим косячок, который даже на общем плане виден. Неприятно. Дальше вроде бы тоже все нормально. Это скол. Вот хочу показать. Тут уже лента маскировочная отклеивается. Заляпали потолок. Вот в некоторых местах. Тут лента не отклеивается, но потолок заляпан. Видимо, грязными руками монтировали.